Всем привет! Сегодня идем в музей Дортмунд. На туа музей. Вот. Ну, пошли внутрь. Один экспонат, яким можно потрогать руками, это енотик. За когтики у него. Все остальное за стеклом, за стеклом, за стеклом. А это дерево, которое окаменело. И он его, и он его так распылял. І вообще блестить прямо, хто би мог подумати. Ай момент. Да. І кишки вирізні. Кошмар. Зато ворона дивиться. Ага, вот так. Тут автомобіль, дорога. Вот так вот. Это, значит, экспонат, орел какой-то, швиндельфрай, швиндельфрай, живой в городе, производче и все он, вот так вот. Угу. Так, ну это свиски тваринки. Mm. Какие знакомые нам с детства. Речики. Mm. Да, Мычка. Тут. И незаметно, да? Лежит лежите так себе. А, -а, -а. а тут червячки, это еще такие чудови, ризнокольорови. Тут майкафер. О, майкефа. Майский жук, майкефа называется. Да, даже. А это все. А мячок. Фельдхамста. Фельдхамста. Это его жилье. Он велькрот. Вот он такой. Да. Сейчас Бранд Маус. А кто це? Грауганц. Грау Grau, серая, серая гусь, серая, гусь. А вот и гадючки, какие тут же встречаются. Купалась Кто бы мог подумать? А вот и каракуль. Бачите, раньше носили. Каракулевая шуба, шапка. Вот с такого делали шубы. С маленьких ягняток. Да. Рассказывают, что ж в канализации творится. Кто ж там живет? что там есть если я так понял тут все мышка наружка крыска крыска и нет вот туда надо смотреть куча мусора и крыска ну так о точно крыска такой стенд. Подносишь свой носик к такому. Есть помпочка такая. Подносишь. Понюхал. Думаешь, ну что же оно такое? Что же оно такое? Ну ладно. Ромашка всего узнал розу и хвойную сосну. Все. Кирша. Кирша не узнал. Нет. Собачка. Так, а это тоже интересный такой экспонат. В общем, вот так дерево. Вот. Отсоти, типа его дивися. Поближе, он все рассказывает. В какой год что случилось? Он Боруссия в 97-м, Баруся, Дортмунд культур хаупштанд рур страшные картины нам показывают да все и получается вот такое любимое okay. Айнхёркен. Ну а все. Лось, наверное, да? Лось. Айх. Айх называется. Что у него за борода такая? Без понятия. Это рыбки, которые плавают в любимой речке. Вот так вот. Ну, мы тут плыли. И тут рассказывают, какие рыбки. Ось все залезный мист это, то есть... какие такие. Кань О, готовый маршрут на лето. Ты знаешь, я что это за такие улыбки какие -то? Это прямо как собачка какая-то. Смарагды, Лиль. А вот лежит себе бу булыжник. А внутри там такое есть ну, и назад Что-то можно понять. Что в Дортмуде вот такое нашли? Черепаху. Черепаху? Ничего себе. Вот вот это вот маленькая. Посмотрите, маленькая. И нашли ниже. Все, маленький муссенький динозаврик. У -у -у. Вот это, ну, и цветочек рядышком. И цветочек рядышком натурально. И маленький динозаврик. Даже это не знаю, как динозавр. его... Он ящерица. Ну, это понятно. Дерево. Это тоже дерево. Дерево скаменившее, да? Его отполировал и от дерево. А то, что там... Угу. Ну вот как можно найти среди всякого каменя такую красоту? Этапы розвитку угля: Спочатку торф, браун-коля, штайн-коля, каменный уголь и антрацит. Кажут антрацит коля. Оказывается, вот эта красная точечка на глобусе. Это Дортмунд. Во времена триболитов. он находится в Пивденне Пивкуле. На краю острова какого-то. Вот это да. А тут стенд, значит, с метеоритами. Вот такие камешки валяются. Это метеориты. это даже Молдавит. так, Stein-Eisenmatt. Метеорит, давай ща ща. Метеорит. Это прямо как Господь Бог рассказывает Моисею. Первый день была только пустота и свет. Цікавий музей такий. Гуляли більше двох годин, подивилися і головне безкоштовно. Зайти можна безкоштовно, тільки одна виставка камінчиків там за єврики. Взагалі прекрасно. Так що рекомендую Дортмунд, Вокзал. І на У-41, 45 до Френдбау чи Френдбау, а там через дорогу і музей. В общем, Google Допомогу є на що подивитися. Рекомендую.